Эй, привет, брат. Привет, брат. Ты хотел что-то мне... Ты хотел что-то сказать? Нет, я просто хотел сюда прийти. А, ну понятно. Что делаешь? Да я просто читаю книгу. А, ну ладно. Во Сьюзи дал ему чупик. Ага. Боже, что это? Ты это слышал, ребенок плачет? Да, я это тоже слышу. Иди следит за Сьюзи. О,